Вопросы обороноспособности страны России, они тоже в значительной степени связаны с исследованиями и использованием вот этих северных широт. Чего же здесь? Секретом ничего нет, что я вам скажу. Наши стратегические атомные подводные лодки ходят подо льды Северного Ледовитого океана и пропадают с радаров. И это наше военное преимущество. И исследования, в том числе вот в этой зоне, для нас крайне важно.